Поистине хвала принадлежит Аллаху. Мы восхваляем Его, просим Его о помощи и прощении. Мы прибегаем к Всевышнему Аллаху от зла наших душ и от наших скверных дел. Того, кого Аллах ведет прямым путем, никто не собьет, а того, кого Он собьет, никто не сможет наставить. И я свидетельствую, что нет никого достойного поклонения, кроме Аллаха, у которого нет сотоварищей, и который превыше того, чтобы иметь равного или подобного себе. Я также свидетельствую, что Мухаммад Его раб и посланник, Его избранник и любимец, ответственный за Его откровение. Господь отправил Его в качестве милости для миров и довода для всех рабов. И посредством Него Аллах направил на прямой путь из заблуждения, просветил после невежества, даровал многочисленность после малочисленности и обогатил после бедности. И да пребудет благословение Аллаха над Ним, над Его благим семейством, над благословенными сподвижниками до тех пор, пока глаза видят, а уши воспринимают назидание. И да пребудет над ними всеми мир. А затем, уважаемые братья, Всевышний Аллах повелел верующим перенимать нрав пророков. Всевышний Аллах разъяснил в своей книге качества пророков. Аллах повелел верующим перенять подобные качества. Всевышний Аллах сказал обо всех пророках: это те, кого Аллах повел прямым путем. Следуй же их прямым путем. Аллах также сказал о нашем пророке, да благословит его Аллах и приветствует. В посланнике Аллаха был прекрасный пример для вас, для тех, кто надеется на Аллаха и последний день. Посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, обладал самыми прекрасными качествами и использовал в речи самые мягкие обороты. Он, да пребудет над ним благословение моего Господа, был примером для подражания в том, как он обращался с другими людьми. Сегодня мы поговорим об одном из качеств нашего Господина, посланника Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, которого он всегда придерживался и разъяснил, что это одно из качеств верующих. Пророк, да благословит его Аллах и приветствует, также предупреждал нас от противоположности этого качества. В хадисе, который имам Малик привел в Аль-Муатта ас-Сафвана ибн Сулейма, рассказывается, что пророка, да благословит его Аллах и приветствует, однажды спросили: «О посланник Аллаха, может ли верующий быть трусом?» Он ответил: «Да». То есть верующий в принципе может оказаться трусом, и это не умаляет его веры. Он ответил им: «Да». Ему сказали: «О посланник Аллаха, может ли верующий быть скупым?» Он ответил: «Да». Затем ему сказали: «О посланник Аллаха, может ли верующий быть лжецом?» И он, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Нет». После чего прочитал слова Всевышнего Аллаха: «Воистину ложь измышляют те, которые не веруют в знамения Аллаха. Они и есть лжецы». Пророк, да благословит его Аллах и приветствует, разъяснил, что ложь – это одно из качеств лицемеров. Он сказал: признаков лицемеров 3. Затем он, да благословит его Аллах и приветствует, упомянул первый из них. Он сказал: когда он рассказывает о чем-либо, он лжет. Когда он разговаривает со своими товарищами, он лжет. Или когда он разговаривает со своими детьми, он лжет. Или когда он разговаривает со своей женой, он лжет. Или когда он говорит со своими родителями, он лжет. И ты видишь, что эта ложь течет по его языку, так же, как все остальные его слова. Пророк, да благословит его Аллах и приветствует, предостерег нас от лжи в целом. Он, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Вам следует придерживаться правдивости, ведь поистине правдивость приводит к благочестию, а благочестие приводит к раю. И сторонитесь лжи, избегайте лжи в своих собраниях, сторонитесь лжи даже в ваших шутках, не лгите даже в ваших историях и рассказывая то, что на самом деле произошло. И сторонитесь лжи, воистину ложь приводит к беспутству, и поистине беспутство приводит в ад». Пророк, да благословит его Аллах и приветствует, был суровым в своем запрете людям лгать. В хадисе Абдуллаха ибн Амира, который привел имам Ахмад, говорится, что в один из дней пророк, да благословит его Аллах и приветствует, был дома и услышал, как мать Абдуллаха ибн Амира зовет его и говорит: «Сынок, иди сюда, я тебе кое-что дам». Пророк, да благословит его Аллах и приветствует, обернулся на ее голос и спросил ее: «Ты и вправду хочешь дать ему что-то? Ты хочешь дать ему что-то, когда он подойдет? Ты же говоришь: иди сюда, и я дам тебе что-нибудь. Ты говоришь это только для того, чтобы побудить ребенка подойти к себе, а когда он подойдет, ты заставишь его сделать что-то или запретишь ему что-то. Или же ты на самом деле хочешь ему дать что-то?» Она ответила: «Да, о посланник Аллаха, я хочу дать ему фиников». И пророк, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Если бы ты этого не сделала, за тобой была бы записана ложь. Если бы ты этого не сделала, за тобой записалась бы ложь». Абдуллах ибн Мас'уд, да будет доволен им Всевышний Аллах, говорил: «Ложь – это совокупность качеств лицемера. Если лицемер позавидует, он будет лгать. Если он затаит злобу против кого-то, он будет лгать. Если он пообещает кому-то что-то, он солжет. Если он будет выступать перед судьей, он будет лгать. Все его плохие качества исходят из этой лжи. Поэтому он сказал: ложь – это совокупность качеств лицемеров».
Аллах с похвалой отозвался о своих пророках. Всевышний Аллах сказал об Исмаиле, алейхиссалям, помяни в Писании Исмаиля. Воистину он был правдивым в обещаниях и был посланником и пророком. Всевышний Аллах восхвалил его за правдивость. Также Аллах Азза ва Джаль показал, что ложь – одно из качеств шайтанов. Аллах сказал: «Поведать ли вам о том, на кого не сходят шайтаны? Они не сходят на каждого лжеца и грешника. Они подбрасывают услышанное, но большинство из них являются лжецами». Таким образом, ложь – это одно из качеств лицемеров и одно из качеств кафиров. Поэтому пророк, да благословит его Аллах и приветствует, запрещал лгать и читал своим сподвижникам аяты, в которых запрещалось лгать. Всевышний Аллах говорит о событиях судного дня. Это день, когда правдивым людям принесет пользу их правдивость. Тому, кто был правдив в дуньи, его правдивость поможет в дуньи и в ахирате. Аллах обратился к верующим, о те, которые уверовали. Бойтесь Аллаха и будьте справедливыми. Будьте справедливыми, когда они разговаривают. Будьте справедливыми, когда они дают какие-то обещания. Будьте справедливыми, когда они подписывают какие-то договоры. Они не будут лгать и не будут обманывать. В достоверном хадисе у Аль-Бухари, и этот хадис от Самуры ибн Джундуба, который передали Аль-Бухари и Муслим, говорится, что пророк, да благословит его Аллах и приветствует, упомянул некоторые события, которые произойдут в ахирате. Он, да благословит его Аллах и приветствует, увидел их в своем видении, и он увидел некоторые виды наказаний, которым будут подвержены грешники. Он, да благословит его Аллах и приветствует, рассказывал: «И мы отправились и пришли к человеку, и вот другой». То есть шли я, Джибриль и еще один ангел. И был другой человек, в руке которого был крюк из железа, похож на нож, изогнут сверху. Обычно его используют для переноски мяса. Его подвешивают для чего-либо и так далее. Он сказал: «Вдруг мы увидели человека, в руке которого был железный крюк, и тот первый человек стоял перед ним. Тот человек с крюком вонзал крюк ему в рот и разрывал его рот до уха». Пророк, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «И он разрывал угол его рта до затылка», то есть еще дальше, чем до уха, до затылка. Затем он вынимал этот крюк и вонзал в другую сторону, и раздирал этот рот с угла и до затылка, на другой стороне головы. За это время первая половина зарастала, и он возвращался к ней и проделывал то же самое. Таким было его наказание. Пророк, да благословит его Аллах и приветствует, увидел это. Он испугался. На самом деле это было ужасающее зрелище. Он воскликнул: «Субханаллах, что это за люди? То есть почему человеку рвут рот? Почему он подвергается такому наказанию? И кто эти двое?» Джибриль ответил ему: «Пойдем дальше». Пророк, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «И мы пошли дальше». И в конце хадиса Джибриль говорит ему: «Что касается того человека, которому на твоих глазах разрывали рот до затылка, то это лжец, произносивший лживые слова, которые достигали горизонтов. Он лгал. Возможно, тому человеку сложно было лгать, чтобы его ложь распространилась до горизонта. Возможно, это было сложно в прошлом, но сегодня это возможно посредством одной статьи в газете. Или из-за того, что кто-то что-то напишет в интернете. Или иногда он напишет нечто в современных средствах связи. Человек может придумать новость, солгать, рассказать что угодно. И затем ты видишь, как он распространяет свою ложь простым нажатием кнопки. Человек, который лгал так, что его ложь достигала горизонтов. И ложь, уважаемые братья, имеет свои степени. Самая ужасная ложь – это ложь на Аллаха и его посланника. Всевышний Аллах говорит: «Не изрекайте своими устами ложь, утверждая, что это дозволено, а то запретно. И не возводите навет на Аллаха». Кому бы то ни было недопустимо говорить, что Аллах запретил это или разрешил то, если он этого не знает. Это будет ложь на Всевышнего Аллаха и на его законы. Также, если человек рассказывает хадис, в котором возводится ложь на посланника Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует. Пророк говорит: «Воистину ложь на меня не подобна лжи на кого-либо другого. Пусть тот, кто преднамеренно возвел на меня ложь, готовится занять свое место в аду». До того, как говорить о хадисе, убедись в том, что пророк, да благословит его Аллах и приветствует, действительно это говорил. До того, как передавать хадис, до того, как передавать его кому-то другому в письменном виде, убедись в том, что это достоверный хадис, прежде чем распространять его среди людей. Или убедись в том, что он пришел к тебе от заслуживающего доверия человека, который был убежден
в достоверности этого хадиса. К видам лжи относится ложь перед детьми. Вы можете увидеть, как к некоторым отцам приходят их дети и что-то просят у них. И для того, чтобы избавиться от их приставаний, когда сын говорит: «Отец, ты сможешь мне купить это вечером? Или ты обещаешь мне принести это завтра?» Отец отвечает: «Хорошо, хорошо, хорошо». И этот отец лжет. Он изначально даже и не намеревался принести ему что-то. И в хадисе, о котором мы уже говорили, когда женщина сказала: «Иди сюда, я тебе кое-что дам», пророк, да благословит его Аллах и приветствует, повернулся к ней и спросил: «Ты правда ему что-то дашь? Или этими словами ты просто хочешь его привлечь?» Поэтому недопустимо лгать в том, что ты рассказываешь своим детям. Нельзя также лгать в обещаниях, которые ты им даешь. Иногда мы, возможно, врем нашим детям, а когда они потом врут нам, мы их порицаем. А они уже видели, как мы сами врем, еще до того, как мы стали им это запрещать. Я помню, как наш шейх, да помилует его Всевышний Аллах, шейх Ибн Баз, был спрошен в передаче «Нурун аля дарб». Его спрашивал один человек. Он сказал: «Шейх, я пишу воспитательные рассказы и читаю их своим детям перед сном». Он говорит им, например, один человек пошел и нашел что-то лежащее на дороге, например, хлеб. Он поднял его, потом с ним случилось то-то и то-то. Пришел ризк от Аллаха. Он сочиняет им воспитательные истории, чтобы привить им любовь к милостыне, любовь к благу, благочестие к родителям. Это нереальные истории, но отец предполагает, что они могли бы произойти на самом деле. Считается ли это ложью, шейх, или нет? Клянусь Аллахом, я слушал по радио ту передачу и сказал себе: конечно же, шейх скажет, что ничего страшного в этом нет. В этих историях есть польза, в них есть благо, они воспитательные, и от них нет никакого вреда, кому бы то ни было. Отец придумывает историю для своего ребенка, как какой-то человек дал милостыню, сделал что-то хорошее животному, и все в таком роде. Это воспитывает в ребенке понятие благочестия, поддержания родственных связей, правдивости, милостыни. Я подумал, что шейх скажет, что ничего плохого в этом нет, и шейх замолчал. Затем он начал говорить: «Ля иляха илля субханаллах». Начал думать, а потом сказал: «Клянусь Аллахом, это ложь, и я не могу сказать, что это халяль. Но в этом есть и педагогическая польза. Позволь мне исследовать этот вопрос до следующей передачи, чтобы я посмотрел, разрешено ли ему это делать или нет. Заклинаю вас Аллахом, если этот ученый смущается от рассказа, который отец рассказывает своим детям, так что же вы думаете, уважаемые, о тех, кто придумывает какие-то истории для людей, придумывает их для своих детей и так далее, и в которых он полностью лжет? Или, возможно, для того, чтобы показать себя в каком-то определенном свете, он лжет перед людьми, рассказывая им то, что не случалось. Героизм, сказки, интересные истории, и все это с ним не происходило. Пророк, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Тот, кто постоянно показывает то, чего у него нет, подобен надевающему две фальшивых одежды. Тот, кто показывает какие-то вещи, что он имеет это, и то, что с ним произошло то-то, что он работает там-то и там-то, или когда он лжет, что ездил на каких-то скоростных автомобилях, или что-то еще». Он сказал: такой человек подобен тому, кто надел на себя две фальшивых одежды, даже не одну одежду. Иногда люди лгут из-за того, что их побуждает к этому зависть. Ты видишь, что человек завидует владельцу магазина, который является его конкурентом, завидует своему коллеге по работе, завидует своему брату, или своему компаньону по бизнесу, или кому-то еще. Он сильно завидует ему, и из-за этого возводит на него ложь. Он говорит: изначально его имущество было таким-то и таким-то, изначально у него очень сомнительные дипломы. Он начинает лгать на него, и его побуждает к этому его зависть. И это один из отвратительнейших видов лжи. Также к видам лжи относится ложь для того, чтобы испортить чьи-то отношения. Человек врет жене, чтобы испортить ее отношения с мужем. Врет другу, чтобы испортить его отношения с другим другом. И это одно из ужаснейших преступлений. Кроме того, пророк, да благословит его Аллах и приветствует, разъяснил, что врать для того, чтобы примирить людей, разрешено. Так что можно тогда сказать о лжи ради порчи отношений? Это одно из величайших преступлений. Пророк, да благословит его Аллах и приветствует, говорит: лжецом не является тот, кто восстанавливает мир между двумя людьми и говорит благо, или даже измышляет какое-нибудь благо. Это значит, что, например, если ты узнал, что женщина ссорится со своим мужем, ты приходишь к тому мужу и говоришь: почему ты не возвращаешься к своей жене и детям? А он говорит: эта женщина плохо себя ведет и не любит меня, не уважает меня. А ты говоришь: брат мой, все наоборот. Мне говорила моя жена, что твоя жена хвалит тебя на каждом женском собрании, делает за тебя дуа и сожалеет о том, что случилось. Но этого не было на самом деле. Твоя жена не говорила тебе ничего, но ты солгал ради того, чтобы приблизить его сердце к ней, чтобы извлечь из его сердца злобу по отношению к ней.
Этот вид лжи допустим ради примирения и того, чтобы люди вернулись друг к другу. Но запрещено, когда человек лжет для того, чтобы рассорить людей. Он пересказывает сплетни среди людей, чтобы рассорить их. К самым отвратительным видам лжи относится ложь о снах. Когда человек рассказывает о том, что ему снилось, хотя на самом деле ему это не снилось, он заявляет, что видел во сне такого-то человека, который делал то-то и то-то, или что он пошел к тому-то и видел, как тот сделал то-то и то-то. Это также относится к отвратительнейшим видам лжи. Как пришло в хадисе, в судный день на него будет возложена обязанность связать узлом 2 ячменных зерна. И он не сможет этого сделать. Он должен связать 2 ячменных зерна. Ему говорят, свяжи их вместе в узел, но он не сможет этого сделать. Так же, как ты солгал о том, чего не было, сейчас ты пытаешься сделать то, что сделать невозможно. Это также мусульмане является одним из отвратительнейших видов лжи. К ним же относится ложь, когда человек добивается своих прав. Ты видишь какого-то человека, возможно, между ним и его начальником по работе, и между его поручителем. Между ними есть какая-то проблема. Когда он решает пожаловаться на него, он начинает преувеличивать проблему и дает недостоверные показания. Он требует своего права на какое-то имущество и говорит, и не только это, он не дал мне зарплату еще в таком-то месяце, и он также не дает другим людям их зарплату вовремя. Он начинает врать на него из-за того, сколько всего у него скопилось на сердце. И основа в том, чтобы ты требовал своих прав согласно шариатским установлениям, так как это разрешил шариат, и ровно столько, насколько ты имеешь право. Но когда человек начинает что-то измышлять, считая, что таким образом он требует свои попранные права, это будет одним из величайших видов лжи. К видам лжи относится ложь ради того, чтобы расчувствовать кого-то. Ты видишь, что человек, например, хочет дать тебе милостыню, помочь тебе, как-то ходатайствуя за тебя или еще что-то. И человек начинает лгать и говорить, мой ребенок болен, машина не работает, и вообще я весь в долгах. Возможно, где-то он сказал правду, но в других вещах он солгал. Но Аллах не исправляет деяний, распространяющих нечестие. Если ты лжец, Аллах не приведет к тебе другого человека, который бы тебе помог. Да, Аллах любит творящих добро. Аллах призвал тех людей совершать благие дела, но тебе недопустимо пытаться разжалобить их и получить их помощь через ложь. Им нужно давать столько, сколько нужно, в зависимости от их жалоб и просьб о помощи. Если же ты врешь в этом, то это относится к запрещенному Аллахом действию. И, наконец, о мусульмане. Лгать согласно шариату разрешено в некоторых случаях. В основе ложь запрещена. Так же, как и мертвечина запрещена. Но мертвечина была разрешена в некоторых случаях, когда человек вынужден ее есть. И также ложь запрещена в шариате. И верующий человек не может быть лжецом. Вместе с этим ложь разрешена в некоторых ситуациях, в особенных ситуациях. К этим ситуациям относится то, о чем мы уже сказали, чтобы примирить людей друг с другом. Но все равно лгать для примирения допустимо только в том случае, если ты не можешь найти другого способа примирить их, кроме как солгав. Если же ты найдешь другие пути, следуй им. Но если ты можешь только выдумать что-то, чем ты сможешь убедить примириться мужа или жену, брата или отца, чтобы отец вернулся к своему сыну, тогда не будет ничего плохого в том, что ты это сделаешь. Также мужу разрешается лгать своей жене для того, чтобы угодить ей. Например, у человека 2 жены. Он приходит к одной и хвалит ее. Хвалит ее еду и говорит, ничего более вкусного я еще не пробовал. Затем, когда он идет ко второй, он говорит ей то же самое. В этом нет ничего плохого, даже если он преувеличивает, чтобы она была довольна, чтобы он стал ближе к ней. Или когда он хвалит ее красоту, хотя он не правдив в своих словах или не убежден в своей правоте, но он делает это, чтобы расположить ее сердце к себе, чтобы между ними увеличилась любовь и симпатия. Во всем этом также нет ничего плохого, когда человек врет своей жене, чтобы порадовать ее. Или, возможно, он был занят со своей второй семьей, другой женой, затем приходит к первой жене и не говорит «я был у такой-то». Нет, он говорит «я был на рынке, я был в больнице, машина сломалась» и приводит другие подобные оправдания. Он сказал это, и при этом он солгал. Но он сказал это ради того, чтобы его жена не злилась, узнав, что он был у другой жены. Или что он пошел со своей сестрой, которую жена не любит, по каким-то ее делам. И многое другое из того, что может произойти. Если он врет с намерением сделать ее довольной, тогда в этом нет ничего страшного. Ложь мужа перед женой ради ее довольства – это нормально.
Но не следует злоупотреблять этим и говорить ей: «Дай мне своих денег, чтобы я пустил их на бизнес». И он при этом врет, а потом оправдывается: «Шариат разрешает мужу брать жене. Ложь разрешена ради примирения между тобой и ей, а не для того, чтобы ты обманывал ее, отнимал ее имущество или делал что-то другое подобное. Врать жене можно только для того, чтобы она стала довольна». Также и ложь во время войны. В этом нет ничего плохого. Когда человек лжет во время военных действий, как говорится в хадисе, поистине война – это обман, и он спокойно может делать это. На это указывает случай, когда группы кафиров прибыли для того, чтобы напасть на Медину. Тогда прибыло 10 тысяч воинов, и на тот момент это была самая многочисленная армия, с которой только встречались мусульмане, на момент битвы Урва. Пророк, да благословит его Аллах и приветствует, спросил своих сподвижников: что нам делать? Мусульмане были малочисленны, у них было мало оружия, что нам сделать? И Сальман, да будет доволен им Аллах, предложил им вырыть ров. И они вырыли ров. Курайшиты прибыли и не смогли перейти этот ров. Они встали лагерем за рвом и начали стрелять оттуда стрелами. Но пророк, да благословит его Аллах и приветствует, все наблюдал за врагами, которые были сзади, за Бану Курайза. Они находились внутри Медины. Те курайшиты были за пределами Медины, и между ними был ров. Но те, кто сзади нас сейчас, могут поразить нас в спину. И действительно, курайшиты переписывались с Бану Курайза и договорились на том, что Бану Курайза атакуют пророка, да благословит его Аллах и приветствует, сзади. Тогда один человек из курайшитов принял ислам. Это был Нуаим ибн Мас'уд, да будет доволен им Аллах. Он зашел в ислам. Он скрыто проник к пророку, да благословит его Аллах и приветствует, и сказал: «Я принял ислам. Так что ты думаешь, какую пользу ты смог бы получить от меня? Сейчас пророк, да благословит его Аллах и приветствует, находится в состоянии этой войны. И этот человек принял ислам во время войны. Возможно, тот, кто находился перед пророком, да благословит его Аллах и приветствует, обманывал его. Он сказал: постарайся отбить у них охоту воевать с нами. То есть сделай какую-нибудь хитрость, чтобы отвратить от нас эти группы мушриков. Отбей у них охоту воевать с нами, так, как только сможешь». И Нуаим вышел и отправился к Бану Курайза. Нуаим спросил их: «Каким человеком вы меня считаете?» Они ответили: «Ты заслуживаешь доверия». И они еще не знали, что он стал мусульманином. Он сказал им: «Курайшиты планируют вступить в союз с Мухаммадом, да благословит его Аллах и приветствует. Он сын их дяди, их родственник. Они заключат перемирие, подпишут договор и уйдут. И тогда Мухаммад обратит на вас внимание и отомстит вам, иудеи, самым жестоким способом». Они сказали: «Хорошо, и что же нам делать?» Он ответил: «Возьмите от курайшитов 100 их молодых юношей, придержите их у вас. Если курайшиты предадут вас, убейте их. Они будут у вас как заложники. Если же курайшиты будут придерживаться своих обязательств, то вы отпустите их. Если курайшиты откажутся выдать вам их, это значит, что они действительно вас предадут». Они сказали: «Замечательная идея». Затем Нуаим прошел к Абу Суфьяну, главе курайшитов в то время, и сказал: «О, Абу Суфьян, каким человеком вы меня считаете?» Он ответил: «Прекрасным человеком». И он не знал, что Нуаим принял ислам. Нуаим сказал: «Бану Курайза, иудеи, пожалели о том, что нарушили договор с Мухаммадом. Они пожалели об этом. Они отправили от себя посланца, чтобы заключить с ним союз. И Мухаммад сказал: я не прощу вас, пока вы не приведете мне 100 молодых юношей из числа курайшитов, чтобы я убил их. Так я буду уверен, что вы, евреи, действительно правдивы со мной. Если евреи пошлют за тобой, прося у тебя 100 юношей, не отправляй им их, потому что они передадут их вашим врагам, и те убьют их». И не прошло и полдня, как к Абу Суфьяну пришло послание от евреев, в котором говорилось: «Дай нам 100 юношей». Он спросил: «Зачем?» Посланец ответил: «Мы будем держать их у себя, чтобы вы не предали нас». Он сказал: «Нет, это вы предатели. Вы договорились с ним и убьете их. Клянусь Аллахом, мы вам никого не дадим». Когда те посланцы иудеи вернулись к своему народу, они сказали: «Абу Суфьян отказался выдавать нам кого-либо». Они сказали: «Клянемся Аллахом, Нуаим ибн Мас'уд сказал вам правду». Курайшиты начали предавать. После этого Бану Курайза прекратили свою помощь курайшитам. И так было, пока Аллах не нанес поражение курайшитам и не направил на них ветер, который разделил их, разорвал и разъединил, и они вернулись в свои земли. И та ложь во время войны была дозволенной. Что касается других разновидностей лжи, которыми попустительствуют люди, то человеку надлежит очищать от них свой язык. Я прошу Аллаха сделать нас из числа правдивых и защитить нас от лжи и ее разновидностей. На этом я заканчиваю, и я прошу у великого Аллаха прощения для себя и для вас от всякого греха. Просите же у Него прощения и кайтесь перед Ним, воистину Он прощающий милосердный.
Хвала Аллаху за Его милость и благодарность Ему за дарование им успеха. Я свидетельствую, что нет божества достойного поклонения, кроме Аллаха, у которого нет сотоварища, возвеличивая Его положение. Я свидетельствую, что Мухаммад Его раб и посланник, призывающий к Его довольству. Да благословит Его Аллах и приветствует Его семью, друзей и любимых Ему людей, а также тех, кто пойдет по их пути и последует по их следам и их сунне вплоть до судного дня. О Аллах, воистину мы просим у Тебя всякого блага, скорого и последующего, о котором мы знаем и о котором не знаем. И прибегаем к Тебе, Господь наш, от всякого зла, скорого и последующего, о котором мы знаем и о котором не знаем. О Аллах, мы просим у Тебя совершения благих дел, оставления порицаемого и любви к беднякам. Если же Ты пожелаешь смуты для своих рабов, то забери нас к себе, не опозоренными и не впавшими в эти смуты. Господь наш, прости нас и наших братьев, которые уверовали раньше нас. Не насаждай в наших сердцах ненависти и зависти к тем, кто уверовал. Господь наш, воистину Ты сострадательный и милосердный. О Аллах, даруй могущество исламу и мусульманам по всей земле. О Аллах, помоги нашим слабым братьям повсюду. О Аллах, помоги нашим слабым братьям повсюду. О Аллах, покажи нам чудеса Твоего могущества на тех, кто сражается с исламом и мусульманами. О сильный, о могущественный, о Господь миров. О Аллах, объедини слово мусульман на благе и прямом пути. Укрепи их на вере и религии, о Аллах. Примири их друг с другом. О Аллах, помоги нашим братьям-муджахидам в Шаме. О Аллах, помоги им с их врагом. О живой, о поддерживающий жизнь. О Аллах, объедини их слово на одном. О обладатель величия и могущества. О Аллах, исцели их больных. Освободи пленных из их числа. Прими их шахидов. Помилуй их умерших. Исцели их раненых. О живой, о поддерживающий жизнь, о Господь миров. О Аллах, направь нашего правителя к тому, что Ты любишь и чем Ты доволен. Возьми его за хохол и направь его к благочестию и богобоязненности. О Аллах, направь его к Твоему прямому пути и сделай так, чтобы его деяния приносили Тебе довольство. И также у остальных правителей мусульман, о Господь миров. О Аллах, благослови Мухаммада и семейство Мухаммада, как Ты благословил Ибрахима и семейство Ибрахима. И не спошли свои благословения Мухаммаду и семейству Мухаммада, как не спаслал Ты благословение Ибрахиму и семейству Ибрахима. Воистину Ты хвалимый славный. Твой Господь, Господь могущества. Пречист и далек Он от того, что они приписывают Ему. Мир посланникам, хвала Аллаху, Господу миров.